Всем привет, ребята, меня зовут Крипистарт. Сегодня мы будем играть в Метей, проходить главу Алан. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, но мы начинаем. Погнали. Так, это мы... Алан, очень интересная история, мы ее пропустим. Так, отмычка. Сразу ищем молоток. Так, 6 кирки. А вот и молоток. Черт! Какого черта? Так, открываем ящик. Закрываем ящик. Так, какой код? 8016. 8016. 8016. Нет! Блин! Все, нафиг иди. Фу. Видимо, показалось. Так, теперь код. Там 5, а не 6. 8015. Так, открываем дверь. Окей, что у нас тут? Здесь ничего нет, а в шкафчиках? Хорошо, в шкафчиках тоже ничего нет. Значит, вот тут. Кто это там шумит? Ага. Открываем скибиди туалет. Болтаес. Все. Бежим. А то не успеем закрыть. Не лагай. Все, я все успел. О, на последней секунде. Так, Видимо, показалось. так, хорошо. Засов у нас, скорее всего, вон уже там, за кирпичной вкладкой. Угу. Значит, мы воду сливаем. И тут, да, вот, рукоятка. Раскручиваем. Берем. Теперь надо скрафтить кирку. Так, все, кирку сделаем. Раскручиваем, отодвигаем и ломаем. Твою же мать! Кто это там шумит? Так, берем засов и бежим обратно. Это важно. Пока что не надо делать поспешных выводов, вызывать лифт, потому что у нас нет рычага. И сейчас нам маньяк должен принести рычаг. И только потом мы будем сбегать. Тем более лифт даже не успеет приехать, даже если бы у нас был рычаг. Так вот, он нам принес рычаг. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все, это финишная прямая. Финишная прямая. Мы уже, считайте, прошли игру. Теперь делаем вот так. И вызываем лифт. Твою же мать! Какого черта? И быстро бежим. Ждем, пока приедет лифт. Можно пока подэнсить. Давай, быстрее. Так, все, подэнси. Живо открывай дверь. Поехали. Бай-бай, маньяк. Где ты, черт возьми? Ну, пока можно подэнсить.
Тетя. Так, ребята, это было Всё, очень подэнси. круто. Если на этом видео наберется 5 лайков, И теперь то сбегаем. я сниму прохождение следующей главы Эми. Всем удачи, всем пока. Нет, спасибо. Мы сбежим на другую концовку. Рыбка. И убегаем. Все.